Сейчас вы сидите неподвижно. Вам так кажется. На самом деле, прямо в эту секунду вы падаете. Вы несетесь вниз к Солнцу со скоростью 30 километров каждую секунду. Пока вы читали это предложение, вы пролетели 200 километров. И не только вы. Падает стул под вами, падает дом, падает вся планета целиком, все ее океаны и горы, все 8 миллиардов человек разом. Прямо сейчас Земля валится на Солнце, и ничто ее не держит. И Луна падает. Каждую секунду она сваливается к Земле, та самая Луна, что кажется вам приклеенной к небу. И Международная космическая станция над вашей головой не висит в пустоте, она тоже падает. Безостановочно, по многу километров в секунду. И 6 человек внутри нее падают вместе с ней прямо сейчас, пока вы это читаете. Все это должно было закончиться катастрофой еще в первую же минуту. Земля должна была рухнуть в Солнце, Луна разбиться о Землю, станция упасть нам на головы. И ничего этого не происходит. Уже 4,5 миллиарда лет. К концу этого фильма вы поймете, почему космонавт на станции и обычный камень, брошенный вашей рукой, заняты одним и тем же делом. И почему между тем, что вещь падает, и тем, что вещь летает по кругу вечно, разница всего в одной цифре. Сформулируем загадку прямо. Орбита — это не покой. Орбита — это равновесие двух катастроф. С одной стороны, притяжение тянет все вниз, к центру, и хочет уронить. С другой стороны, движение хочет унести все прочь по прямой в пустоту и холод. Каждая из этих двух сил по отдельности означает гибель, а вместе, уравновесив друг друга, они дают самую спокойную и надежную вещь во Вселенной — устойчивую орбиту. В прошлом фильме мы разбирали вращение и мельком сказали, что Земля не падает на Солнце, а ходит вокруг него по кругу. Так вот, это была не вся правда. Она падает. Постоянно. Просто все время промахивается мимо. И здесь надо убить одно заблуждение, которое знают все. Говорят, что в космосе нет притяжения, поэтому там все и парит. Это неправда. На высоте, где летает станция, притяжение Земли почти такое же сильное, как под вашими ногами. Примерно 0,9 от наземного. Космонавты плавают не потому, что тяготение исчезло. Они плавают потому, что падают. И станция вокруг них падает вместе с ними. Все, что держится на орбите, это остановленная катастрофа. Падение, которое поймали и растянули навсегда. Если вам нравится смотреть на привычные вещи вот так, подпишитесь. Разберем обе катастрофы по отдельности, чтобы почувствовать, насколько все безнадежно. Катастрофа первая – притяжение. В природе нет ничего, что просто висит. Любой камень, любая капля, любая планета – все тянется к тому, что тяжелее. Земля тянет Луну к себе с той же неумолимостью, с какой тянет к полу оброненную ложку. Разницы для природы нет никакой. Ей все равно, ложка это или Луна. Есть масса, значит, есть притяжение. Значит, Луна обязана упасть на Землю. А Земля, которую в свою очередь тянет Солнце, обязана упасть на Солнце. И заметьте, расстояние тут не спасает. От Земли до Солнца 150 миллионов километров пустоты, и все равно через эту пропасть Солнце держит нас на привязи и тянет к себе каждую секунду. По этой логике все тяжелое во Вселенной давно должно было слипнуться в одну общую кучу. Теперь уберем притяжение и посмотрим на другую крайность. Представьте, что тяготение вдруг выключили. Стало легче? Нет, стало еще хуже. Все, что двигалось, теперь несется по прямой и уже никогда не свернет. Земля улетела бы от Солнца по касательной, как камень из раскрученной пращи, которую отпустили. Она ушла бы в вечную темноту между звездами, и никакая сила не позвала бы ее обратно. За несколько месяцев океаны промерзли бы до дна. Притяжение, которое только что грозило нас уронить, оказывается единственное, что вообще удерживает нас рядом с теплом и светом. Вот в чем ловушка. Есть притяжение, падаешь и разбиваешься. Нет притяжения, улетаешь и замерзаешь. И третьего, кажется, не дано. Потому что зависнуть тоже нельзя. Мы привыкли, что можно просто стоять на месте, но мы стоим только потому, что под нами твердый пол, а под полом еще горная порода до самого центра планеты. В космосе опереться не на что. Ни одна колонна, ни один трос не дотянется от Земли до Солнца, чтобы подпереть нас на нужном расстоянии. И оттолкнуться не от чего. Вокруг пустота.
Похоже, у планеты есть ровно два варианта, и оба смертельные. Упасть в огонь или улететь в лед. Третьего в этой картине просто нет. А третий вариант есть, и он прячется в вопросе, который никто не задает. Что будет, если падать и промахиваться одновременно? Возьмите камень и бросьте его вперед. Он летит и падает, и через несколько метров утыкается в землю. Бросьте сильнее, улетит дальше, но все равно упадет. Все это время он делает две вещи разом. Летит вперед и валится вниз. Просто вниз он валится быстрее, чем Земля успевает уйти из-под него. Запомните это слово – промах. Вся разгадка держится на нем. Теперь бросайте все сильнее и сильнее. И тут вступает то, о чем мы забываем. Земля круглая. Она не плоская доска под ногами, она загибается вниз. Пройдите 8 километров по прямой, и поверхность планеты уйдет вниз примерно на 5 метров. Это измеримый факт, а не фигура речи. А теперь соедините одно с другим. Что будет, если бросить камень так сильно, что пока он падает на свои 5 метров вниз, Земля под ним успевает загнуться на те же 5 метров? Камень падает и промахивается. Падает снова и снова, промахивается, потому что планета все время уворачивается, уходит из-под него своей кривизной. Он падает вечно и не приземляется никогда. Он вышел на орбиту. Это придумал не фантаст. Это придумал Ньютон еще 300 с лишним лет назад, в той самой книге, где вывел закон тяготения. Он представил пушку на очень высокой горе. Слабый заряд, ядро, падает близко. Сильнее падает за горизонтом. А при определенной скорости ядро падает ровно так же быстро, как убегает вниз круглая Земля, огибает всю планету по кругу и прилетает пушке в затылок с той стороны. Оно на орбите. Ньютон не мог этого проверить, у него не было ни такой пушки, ни такой горы. Мы проверяем это каждый день, именно так, и ровно по его расчету летает каждый спутник над вашей головой. И вот вам самый большой пример этого промаха. Он висит в небе каждую ночь – Луна. Она тоже падает на Землю, честно, всерьез, по тому же закону, что и яблоко. За каждую секунду Земля утягивает ее к себе примерно на 1,5 миллиметра. Но за ту же секунду Луна успевает пройти вбок целый километр, и ее путь по кривой уводит ее мимо. Она падает на 1,5 миллиметра и промахивается на километр. И так без остановки уже 4 миллиарда лет. Луна — это ядро Ньютона, которое летит вокруг нас так долго, что мы приняли ее падение за спокойный покой. Вот теперь видно, что такое орбита. Это не борьба падения с полетом, где кто-то должен выиграть. Это идеальная ничья. Притяжение тянет вниз ровно с той силой, чтобы искривить прямой полет в замкнутое кольцо, и ни на грамм больше. Скорость несет вбок ровно настолько, чтобы все время промахиваться мимо планеты и ни на метр меньше. И сразу честная оговорка, чтобы не соврать. Идеально круглая орбита — это редкость. Почти всегда кольцо чуть вытянуто в овал, и тело то подходит ближе, то отходит дальше. Это заметил Кеплер еще до Ньютона. Но суть от этого не меняется ни на каплю. Овал — это тот же вечный промах, просто ничья в нем чуть живее, с приливом и отливом скорости. Падение и полет все так же не могут победить друг друга. И вот цифры этой ничьей. Чтобы вечно промахиваться мимо Земли у самой поверхности, нужна скорость около 8 км в секунду. Станция летит примерно так и есть, почти 28 тысяч км в час. Космонавт внутри нее падает вместе с ней, а раз он падает вместе со своим полом и стенами, он их не касается. Вот и вся невесомость. Он не в пустоте без тяготения, он в бесконечном прыжке. А Земле, чтобы промахиваться мимо Солнца, нужно куда больше – 30 км в секунду. Ровно с этой скоростью вы сейчас и летите. Звучит красиво. Теперь честно, откуда мы знаем, что все именно так, а не просто складная история? Первое. Мы умеем это предсказывать так точно, что заранее знаем, где что окажется через столетия. Еще 300 лет назад по этому закону предсказали, что одна яркая комета вернется к нам примерно через 76 лет. Комета ушла в темноту, промахнулась мимо Солнца по своему гигантскому овалу и вернулась почти день в день, уже после смерти того, кто это посчитал.
По этому же закону мы за годы вперед знаем, в какую минуту и в какой точке Земли случится затмение. Такая точность не берется из складной сказки. Она берется только если мера падения известна абсолютно верно. Второе. Тот же закон приводит наши аппараты к чужим планетам. Зонд летит 7 лет и приходит к далекой планете в расчетную точку с ошибкой в считанные километры после миллиардов километров пути. Он все это время просто падал по посчитанной заранее кривой. Промахнись формула хоть немного, он ушел бы в пустоту мимо цели. Он не уходит, он попадает. Третье. Мы видим, как падение проигрывает своими глазами. Международная космическая станция летит не в полной пустоте. Там, на ее высоте, еще остались редчайшие следы воздуха. Они тихонько тормозят ее, и станция каждый месяц проседает примерно на 2 километра ниже. Ее равновесие медленно кренится в сторону падения. И тогда включают двигатели и разгоняют ее обратно. Если бы ее бросили, через несколько месяцев она сошла бы с орбиты и сгорела в атмосфере. Мы это уже видели. Так закончила свою жизнь станция «Мир». Ее падение рассчитали и свели в океан. Падение реально, оно измерено, за ним следят по приборам каждый день. И четвертое, самое простое доказательство того, что невесомость – это и есть падение. Его можно устроить в обычном самолете. Есть машины, которые специально бросаются вниз по крутой дуге, и на те 20 с лишним секунд, пока самолет падает, все внутри него плывет в воздухе – люди, вода, карандаши. Никакого космоса, никакой высоты, просто падение вместе со стенками. Ровно то же, что происходит на станции, только там падение не кончается через 20 секунд, а длится годами. Хотите увидеть невесомость? Не летите в космос, просто начните падать. Раз все держится на точной ничьей, самый страшный вопрос вот какой. А что будет, если сдвинуть цифру? Совсем чуть-чуть. Сдвинем в сторону падения. Отнимите у Земли немного скорости. Промах станет короче, планета начнет заваливаться ближе к Солнцу. Она пойдет не по кругу, а по сужающейся спирали, каждый виток теснее прошлого. Ближе к Солнцу жарче, а притяжение сильнее, и падение только разгоняется. Океаны кипят, потом испаряются, потом планета входит в Солнце. Не за миг, но неотвратимо. Достаточно было отнять часть скорости. И это не только страшилка про планету. Ровно так, в малом, гибнут спутники, у которых кончился запас скорости. Если вы когда-нибудь видели, как в ночном небе вспыхивает и тянет длинный огненный след слишком яркая, слишком медленная точка, вы, возможно, видели именно это. Аппарат, который годами вечно промахивался, наконец проиграл свой спор с падением. Он входит в плотный воздух, и та самая скорость, что держала его наверху, теперь превращается в жар и разрывает его на светящиеся куски. Проигранная ничья выглядит как падающая звезда. Теперь сдвинем в другую сторону, добавим. Разгоните Землю, и промах станет слишком широким. Кольцо начнет растягиваться в вытянутый овал все дальше от тепла. А если добавить достаточно, кольцо разомкнется совсем. Есть порог – скорость ухода. На нашем расстоянии от Солнца это около 42 км в секунду. Перешагни его, и промах становится вечным в другом, страшном смысле. Планета уходит по разомкнутой кривой и больше не возвращается никогда. Прямо в ту темноту, которой мы боялись в третьем блоке. И вот что тут особенно тревожно, если приглядеться. Граница между тем, чтобы остаться дома, и тем, чтобы уйти навсегда, тоньше, чем кажется. У самой Земли, чтобы вечно кружить у поверхности, нужно около 8 км в секунду. А чтобы вырваться от Земли насовсем, всего 11. Разница между полетом вокруг родной планеты и уходом от нее навсегда какие-то 3 км в секунду. Вся разница между пленником и беглецом умещается в один точный толчок. Вот в чем кульминация. Между падением в огонь и улетом в лед коридор скоростей узкий. Наши 30 км в секунду лежат почти ровно посередине. И потому нам так спокойно, миллиарды лет подряд ни разу не качнувшись к краю. Но заметьте еще одну вещь. У самой поверхности планеты орбита обречена даже без всякого сдвига скорости. Там воздух. Трение медленно, но верно съедает скорость, и любой промах рано или поздно проигрывает падению. Чем ниже, тем гуще воздух, тем быстрее конец. Именно поэтому нельзя пустить спутник низко над Землей и забыть о нем. Он затормозится и сгорит.
Настоящая, вечная орбита начинается только там, где кончается атмосфера, где промаху уже ничто не мешает длиться без конца. Как же тогда инженеры вообще держат что-то на орбите годами, если баланс так хрупок? А вот тут поватор, ради которого все и рассказывалось. Они не держат. Держать нечем, никакой силы, способной подпереть спутник, не существует. Все, что они делают, это один раз очень точно подбирают скорость. Не толще, не прочнее, не мощнее. Точнее. Вся космонавтика стоит не на силе, а на попадании в нужную цифру. Отсюда странные на вид вещи. Чтобы спутник поднять выше, его не толкают вверх, его разгоняют вперед. Чтобы аппарат отправить к другой планете, его не целят прямо в нее, а разгоняют по хитрой дуге, чтобы он промахнулся мимо Солнца ровно туда, где планета окажется через годы. А самый красивый прием – гравитационный маневр. Аппарат нарочно подходит к большой планете, падает на нее, промахивается и уходит с добавленной скоростью, взятой взаймы у самого притяжения, которое должно было его погубить. Ту силу, что грозит уронить, заставляет разгонять. Это и есть фирменное «умнее», а не «сильнее». И тем же самым точным расчетом сделана вещь, которой вы пользуетесь, не задумываясь. Спутники, что передают телевидение и погоду, подняты на такую высоту, где один их промах вокруг Земли длится ровно сутки. Раз спутник обходит планету за то же время, за какое планета проворачивается под ним, он все время висит над одной и той же точкой Земли, будто прибит к небу гвоздем. На него можно навести неподвижную тарелку на крыше и забыть. Ничто его не держит на месте, просто скорость подобрали так, что его падение идеально попадает в ритм Земли. И теперь поднимитесь по масштабу, не выходя из этой же мысли. Тот же самый баланс, промах против падения, держит не только спутник. Он держит Луну вокруг Земли. Он держит все планеты вокруг Солнца. Он держит само Солнце. Оно тоже падает вокруг центра нашей галактики на скорости 230 км в секунду. И один такой промах длиной в целый круг занимает у него 200 с лишним миллионов лет. И всю галактику из 100 миллиардов звезд держит вместе он же. Одна и та же ничья от космической станции над вами до целой звездной системы. Соберем все в одну мысль. Ничто во Вселенной не стоит на опоре. Опереться не на что, под тяжелыми телами пустота. Все, что не упало и не улетело, спасается одним и тем же трюком. Оно падает и промахивается. Мир держится не на прочности и не на подпорке. Он держится на движении, которое все время чуть-чуть не попадает в цель. И тот же самый закон держит лично вас. Вы читаете это спокойно, ничего не чувствуя, а под вами планета несется 30 км в секунду и падает на Солнце, промахиваясь уже 4,5 миллиарда раз подряд, круг за кругом, без единой ошибки. Вы стоите ровно потому, что этот вечный промах ни разу не сбился. Ваша неподвижность – это чужое падение, пойманное с идеальной точностью. Тот камень, что вы можете бросить рукой, и станция с людьми в 200 километрах над вами заняты одним и тем же. Разница только в скорости. Ваш камень промахнулся бы, дай вы ему 8 километров в секунду вместо 10 метров. Вот и вся граница между тем, что упало под ноги, и тем, что летает вечно. Одна цифра. Теперь, когда вы посмотрите на неподвижное ночное небо, вы будете знать. Там нет ничего неподвижного. Там все падает. И только поэтому все еще цело. Кстати, вопрос вам в комментарии. Что было бы страшнее, если бы однажды Земля чуть-чуть сбилась со скорости, замедлиться и пойти к Солнцу, или ускориться и уйти в темноту? Подумайте, прежде чем ответить. Тут не все так очевидно. Это была «Механика мира». Подпишитесь, если хотите и дальше смотреть на обычные вещи и видеть в них то, что держит весь мир.